Более 3 километров бортового камня необходимо уложить строителям на улице Буркова. Новые бордюры, как и асфальт, появятся в рамках капитального ремонта дороги, который будет включать в себя ремонт пешеходной бетонной лестницы, установку тротуарного ограждения в районе школы номер 1 и озеленение. Всего же рабочие обновят более 2000 квадратных метров тротуара и 16,5 тысяч квадратных метров дороги. Как сообщили в Комитете по развитию городского хозяйства, сейчас на улице Буркова идут подготовительные работы. Уже уложено 80% выравнивающего асфальтобетонного слоя. Ведется установка бортового камня. Как только работы будут закончены, специалисты приступят к укладке асфальта. По контракту объект необходимо сдать к 15 сентября.